Формация! Руки вверх! Не двигаться! На выход! Страх – мощное оружие. Столб света в ночном небе. Не просто призыв. Это предупреждение. Я хотел привлечь твое внимание. Что ты сделал? Это пороховая бочка. А загадочник Искра. Я могу постоять за себя. Если так пойдет и дальше, то скоро вы потеряете все. Моя судьба мне безразлична. Мрак сгущается вокруг тебя. Ну, притормози, красавчик. Слухи о тебе не врут, так ведь? Быть может, мы не такие уж разные. Кто ты на самом деле? Я возмездие. Угадай, кто страдает, кровоточит, о смерти молит. Ты. Боже правый. Тебе пришел конец! Тебе крышка! Бэтмен.